Яны жадаюць вашых грошай, уздзейнічаюць на розум, эмоции и свядомасць. Предлагали перечислить денежки куда-то, еще чего-то. Я не сразу понял, я был шокирован. Они очень убедительные на самом деле, а потом у них всегда все сходится только к называнию цифр. Ні дня без падману. Ашуканцы ствараюць усё новыя і новыя схемы, як спустошыць кашалёк даверлівых грамадзян. Але профілактыка ўсё ж працуе, колькасць пацярпелых ідзе на спад. З траіх апытаных прахожых на вуліцах Гомеля двое мелі справу з ашуканцамі і гатовы падзяліцца досведам. Гамельчанін Іван Швед, прафсаюзны работнік, расказвае, на хітрыкі ашуканцаў ледзь не трапіўся. Предлагали перечислить денежки куда-то, еще чего-то. В частности, был аргумент, что я вот связыван с Республикой Украина и так далее. Якобы происходит перечисление денег через мой картсчет вот в эти структуры, которые сегодня, к сожалению, ведут не очень благоприятные моменты и вопросы. Я не сразу понял. Я был шокирован, что как, потому что, понятно, представлялись сотрудниками и Комитета государственной безопасности и так далее, и так далее. И на связи все время держали, не давали согласия на отключение телефона. Когда стали угрожать, когда перешли на матерные слова, я понял, что что-то не так. Но еще спасибо большое жене, которая настояла, чтобы я обратился во второе отделение милиции. Мне достойно помогли выйти из сложившейся ситуации. Грошы гамельчанкі Натальи Курбатовой ашуканцы таксама спрабавалі адабраць і не раз. Попытались представиться в домовом чате, попытались попросить назвать цифры. Тоже было такое. Но, слава богу, у нас везде говорят о том, что ни в коем случае ничего не называй. Поэтому меня остановило в свое время. Але далёка не ва ўсіх атрымліваецца пазбегнуць страт. На Гомельшчыне па фактах махлярства з пачатку года ўзбуджана звыш за 600 крымінальных спраў. З іх па 74 устаноўлены падазроныя. Адзін з нядаўніх выпадкаў – чарговая схема махлярства ахвяра-кур'ер. У міліцыю звярнуўся 43-гадовы гамельчанін. Зламыснікі пад выглядам працаўнікоў Белпошты выманілі ў яго код мабільнага павяшчання. Затым на сувязь выйшла нібыта супрацоўніца кібербяспекі і напалохала мужчыну, што з яго рахунку отправленный перевод злочинцу, які знаходится у вышуку. Чтобы избежать уголовного преследования, жертве внушили необходимость задекларировать все сбережения. В итоге мужчина передал приехавшему курьеру почти 40 тысяч рублей. Спустя время сыщики Гомельщины установили личность и задержали посыльного. В тот момент, когда он забирал 26 тысяч рублей у очередной жертвы, 31-летнего жителя областного центра, попавшегося на ту же схему обмана. Девушка попросила снять все наличные. Их надо вернуть, чтобы передали в Минск и обратно закинули, на счет Центрального банка. Тогда кредит будет погашен. Сказала, что инкассатор будет в гражданском. Соответственно, сказала пароль, который мужчина должен подойти назвать. И он подошел, я передал ему деньги. Узбуджана крымінальная справа. Праваахоўнікі ж нагадваюць, ні па мабільным, ні па месенджерах супрацоўнікі органаў унутраных спраў грамадзянам не тэлефануюць. Патрабаванні перадаць грошы ці паведаміць код СМС павінны насцярожыць. Трэба адразу спыніць размову і звярнуцца ў міліцыю. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».